Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях». С вами Надежда Саханская. Сегодня в нашей студии человек, чье имя давно стало символом интернационального братства и несгибаемой воли. Сербский доброволец, снайпер, капитан Деян Берич. У нас в республике он стал главным гостем якутского форума «Северный рубеж». Его миссия здесь — быть тем самым связующим звеном между передовой, властью и обществом. И сегодня мы поговорим о снайперской точности, о том, почему память о балканских войнах 90-х не стирается, и о том, почему посылка из Якутии на фронте ценится на вес золота. Деян, здравствуйте. Здравствуйте. Я хочу начать нашу с вами сегодняшнюю беседу как раз-таки с того, что было в 90-е годы, потому что в Сербии говорят, мы никогда не забудем 99-й. Это и натовские бомбардировки, и разрушенный Белград. Как вообще в сербских семьях хранят ту память, и стала ли она одной из причин, по которой вы вот защищаете сейчас Россию? Мы вообще не забываем, что было намного раньше, потому что без помощи России, царской России, мы бы не освободились от турецкого ига. Вот, благодаря этому Сербия начала развиваться. С помощью России это Россию очень дорого стояло. И у нас нет права забивать такие вещи. Ну, вообще, когда человеку помогают, он должен быть благодарен за эту помощь. И когда есть возможности, надо отблагодарить за это. В 90-х, когда была гражданская война, к нам приезжали русские добровольцы. 99-го, когда была война с НАТО, люди, которые в курсе этих событий, знают, что Россия хотела очень сильно помочь до самих бомбардировки. Ну, по какой-то причине президент Милошевич отказался от помощи. Нам хотели предоставить против авианской системы, против воздушную оборону. Наши офицеры приезжали тогда в Россию готовиться. Ну, и Милошевич их просто забрал, вернул в Сербию. Его, ну, можно сказать, уговорили, что НАТО не будет бомбардовать Сербию. Он Западу поверил, а Западу верить нельзя. И это стало причиной, что у нас было разрушение немаленькое. Но все равно русские люди приехали, добровольцев было немало, которые приезжали. У нас в батальону служили русские. Вот на Косову был такой человек со своей группой, его зовут Русский Рэмбо. Вот Лебед, ну, служили вместе, можно сказать. И мы это, ну, не можем забыть. И что нужно было сказать, и когда люди, которые были у нас, пригласили сражаться за Россию. Но не можно сказать, не могу, не хочу, но не бывает такого. В это время я в Сочи работал почти год, строили Олимпийскую деревню, за 2 дня собрался, документы, все, и пошел на Крым. Угу. А вот это и послужило тем моментом, когда вы поняли, что я должен быть с русскими? Ну, абсолютно верно. Угу. Есть ли какая-то параллель между тем, что вот было в Югославии в 90-е годы, и сценарий, который разворачивается сейчас в Украине? Ну, я не могу сказать, что параллель есть, потому что это абсолютно одинаково. Вот прям точь в точь. Параллель — это когда, ну, что-то там можно забрать и сравнить, а там вот прям все одинаково было. Вот когда начиналась война в Югославии, гражданская война, Запад выбрал сотрудника фашистической Германии, который был осужден в Нюрнбергу. Это человек из предводителей хорватских усташа. Они вообще под Ленинградом тоже были одна от самых Сталинградом, одна от самых больших европейских группировок, которая сражалась на стороне нацистической Германии, хорватской усташи. Это люди, которые сделали такое, что вот просто... Често говорят о концлагеру Освенцiju, но это, что происходило у Ясеновцу, у Хорватии, 100 раз хуже. Просто об этом никто не говорил. Потому что Освенциум освещали Советы, которые освобождали тогда его. А Европа старалась, чтобы о злочинах, преступлениях, которые происходили в Хорватии, не говорили много. Потому что, ну, это ведь сейчас идея, они думали намного вперед. Анту Павеличу начали делать героем, как что Степана Бандеру начали делать героем на Украине. И понятно, что местные жители, которые помнят, вот историческая память, она не такая большая была, потому что это было 70-80 лет назад.
начали вооружаться, потому что понимали, что им будет. На Донбассу происходило то же самое. Вот русские понимали, что делали там Степан Бандера и его банда, и начали тоже вооружаться. И тут нужен маленький такой повод, и все, буф, началась война. Так что оно абсолютно одинаково, вот просто абсолютно одинаково. И сейчас у Хорватии Ante Pavelić, он герой Хорвата, и потихоньку, одного по одному, они реабилитуют там, говорят, что не, они были освободители, сражались против коммунизма, против Советского Союза, против Югославии. Вот они были правильные, а все другие были неправильные. Сейчас, по их мнению, вот партизаны были такие не очень хорошие, но стараются очень сильно изменить историю. Вот все одинаково, абсолютно одинаково. И одинаковые заказчики всего этого. Вот одинаковые финансисты войны, как в развале Югославии, так сейчас, что происходит развал Украины. Как вы думаете, а кому это выгодно? Ну, это в первую очередь выгодно. Сейчас зайдем достаточно глубоко. У меня своя теория, это, как считаю, как теория заговора. Ну, девушка, которая снимала фильм «Война снайпера», брала у меня интервью 2015 года. Я ей рассказывал все, что будет вплоть до сегодняшнего дня и еще вперед. Сначала о беженцах из Сирии, Ливии, что это просто выгодно американскому лобби, не американскому правительству. Я и дальше уверен, меня никто не может убедить, что Америкой руководит Трамп или люди близкие ему. Трамп просто кукла, которая играет так, как ему говорят. И это было и раньше. Надо, что было нужно. Уничтожение Советского Союза было не просто так. Ограбление Советского Союза – это давно желание как Европы, так и людей, которые богаты. За них нету нации. Сейчас очень сложно сказать, это жиды, это американцы, это англичане. Ну, нет у них нации. Это один просто лобби, который хочет богатиться на счет государства, которому природа дала возможность жить хорошо. Вот, и им было нужно уничтожить Советский Союз, им нужно было уничтожить и все государства в Африке, которые развиваются, в Азии, которые развиваются. И я еще тогда говорил, что все эти беженцы, которые сливаются в Европу, тогда было только начало беженцев из Сирии, это просто, чтобы экономически удушить Европу. Следующее, что будет, это будут санкции, которые заставят Европу завести Россию. И больше всех от этих санкций пострадает сама Европа. А потом компании, которые чего-то стоят, из-за большой стоимости энергента начнут уходить в Америку. Там будут работать. А самое страшное вообще-то за эту элиту было сотрудничество двух мощных государств. Вот Россия мощное государство экономически, с очень большим ископаемым, полезным ископаемым, и Германия дисциплинированное государство, которое потихоньку становилось нормальным. Вот, и чтобы все это у них очень хорошо получилось, надо сделать и в Европе, ну, просто забрать самых больших дураков и их поставить на позиции, чтобы они руководили Европой. Вот если вы сейчас посмотрите там Урсула фон дер Ляйен, там, ну, это вот просто какой-то, там вообще, я не знаю, люди, которые раньше руководили Европой, они просто поворачиваются в могиле, не понимают, что происходит. И эти люди просто так их поставили, чтобы развалили экономически Европу, развалили Россию, тоже войной, санкциями, всем, что можно. И самое важное, развалить Россию изнутри. Вот. Она мне тогда сказала, что я радикальный дурак, идиот, что такое не может быть, что это просто так нет. Все факт, так и есть, так происходит. Так что это им только выгодно. Вот ни Европе, ни Америке, Украине точно не выгодно, потому что она, когда закончится СВО, ее больше не будет такой, какая есть. Угу. Ну вот, кстати, Сербия одна же из немногих стран как раз Европы, которая к санкциям не присоединилась. Нет, это неправда. Это просто в СМИ говорят. Сербия завела России очень серьезные санкции. Они не публичные, но они работают. Ни одно русское предприятие, ни один русский предприниматель не может ничего купить в России.
Serbija finansiruje Ukrajinu i dengami i вооружением. Žena prezidenta postojano jede na Ukrajinu, везет там humanitarnu pomoć. В Сербии сербское правительство сажает добровольцев, которые сражались за Россию. Но это негласные санкции. Они существуют, они есть. Чуть-чуть тут сотрудничаем, но это все очень мало, как было раньше. Тогда давайте немножечко поговорим о вашем ратном деле. Вы начали, ну вы сами отметили, что в 2014 году. Да. Да. Что послужило отправной точкой? Ну, отправной точкой послужило то, что меня пригласили ребята, которые были добровольцы у нас, когда была война в Югославии, потом война с НАТО. Это первое было. Ну, это было, когда приехал в Севастополь в феврале 2014 года. Тогда еще в Севастополе находился там и украинский СБУ, ихняя была полиция тоже там была. Ну, все равно движение, сопротивление, которое было в Севастополе, было такое достаточно серьезно, в смысле, что поднялся весь народ там. Вот реально поднялся весь народ. Я был у Севастопольской обороны, группа «Северный ветер». Например, моя задача была обеспечить, чтобы референдум пошел без проблем. В каком смысле? Значит, нас поставили на периферию Севастополя, и нужно было остановить, если будут подходить вооруженные группы, которые бы начудили что-то на референдуму. Я проводил 5 дней в лесу и 2 дня отдыхал в городе Севастополю. Там люди думали, что Украина пойдет пехотой с самолетами, там всем, что у них есть на Севастополь, что поднимется сама украинская группировка, которая находилась на Крыму тогда. И добровольцы, которые проявлялись в этой штабе, просто были огромные очереди людей, которые поднимались на защиту Крыма. Ну, хорошее было то, что украинские военные, которые находились на Крыму, вот, проявили себя по-настоящему украински, и их было очень просто купить. Они пришли на сторону Российской Федерации. Потом я с некоторыми общался. Он говорит, а зачем мне служить в Украине? Мне 3 раза меньше зарплата. Вот я живу на Крыму, вот остаюсь на Крыму, работаю тут. Зарплату повысили, получил русское гражданство, у меня все хорошо. Так что я еще тогда понял, что за украинского офицера, украинского чиновника нету такого очень важного в жизни понимания, что такое Родина и что за ее надо сражаться. Она есть у простого человека, но офицеров нет. Вот их купили, и сейчас происходит то, что происходит. Но это получается же двойной стандарт. Да. Тут все очень просто. Просто надо вещи смотреть без никакой там политики, каким-то там непонятным взглядом. Вот просто факты посмотрите, и все очень просто. Но вы знаете передовую, прям что называется, изнутри. Когда приходят из дома посылки, какие чувства вы испытываете? Ну, или даже вот от волонтеров гуманитарная помощь? Да, у меня из дома приходило. Вот, я в Сербии был женатый, с женой развелись, я уехал в Россию. Но все равно мы общались, и когда, она знала четко, что я уеду на войну, потому что люди, с которыми мы сражались, у нашей гражданской войны приезжали к нам и домой, она понимала, если есть беда, несправедливость, я точно буду там. И бывшая теща мне везла из шерсти эти носки и отправляла в Донецк. Вот это было очень такое приятно, трогательно. Это первые посылки вот прям с родины, единственная, которая приходила. А другое, когда приезжает гуманитарка, ты чувствуешь, что ты кому-то нужен. Не одинаково, когда ты получишь кучу сухпаев от своего командира, и когда получишь какую-то маленькую банку там тушенки, которую человек сделал своими руками и отправил, или банку огурцов, там, не знаю, или особенно письмо от детей, вот, которое ты читаешь там, и самые большие эмоции вообще на передовой, это вот письма, которые получаются. Люди часто стесняются об этом говорить, потому что ты воин, ты должен быть такой сильный, страшный, да.
А тут я смотрел, вот читаю письмо, спрятался в угол и плачет человек, который, ну, ты его знаешь как вот прям настоящего, серьезно, здорового такого богатыра, он сидит, читает письмо и плачет. Вот как вот непонятного ребенка, который вот прям трогает за душу. Это очень важно, прям очень важно. И этих писем, мне кажется, они более важны от еды, от одежды, от обуви, от всего, что там нам отправляют. А вот в рамках форума «Северный рубеж» с нашими волонтерами встречались? Ну, конечно, да. Как прошла встреча? С волонтерами всегда эмотивная встреча, потому что я знаю понаслышке, сколько это на передовой значит, когда вы получаете что-то. И когда люди это делают от души, их никто не заставляет. Вот когда вы работаете работу с любовью, любую работу, но оно как-то отражается, чувствуется. И когда вот я встречаюсь с такими людьми, посмотрю в глаза, и вы видите в этих глазах счастье, что они видят человека, которому они что-то отправили. Ну, можно не мне лично, но я как бы тут представляю своих бойцов, которые находятся на передовой, потому что каждый не может приехать. И счастье, любовь, которую они дарят, вот прям при этой встрече, это что-то особенное. У меня всегда встреча с волонтерами, да, как моя волонтерская работа, это общение с людьми. С военными это достаточно просто, со силовиками достаточно просто, с детьми немножко сложновато, потому что надо найти подход, с ними поговорить и на их уровне. Вот как они это все понимают, ну, там донести, получается. Но с волонтерами вот это прям такой за душу, знаете, вот, наполняет. Угу. А имеет ли значение, откуда пришла посылка, если там пишут Якутия? Ну, знаете как, значение имеет за человека, если он родом оттуда. Вот это всегда имеет значение, потому что это частица родины своей вот пришла там, прям пришла к тебе. Вообще, что можно сказать волонтеру, вот что вы говорите на их встречах обычно? Ведь, казалось бы, их труд такой вот незаметный, но очень важный. О, не, я не согласен с вами, что он незаметный. Он очень заметный, прям очень. Например, сети, маск-сети, которые волонтеры делают, они сделали тысячи километров этих сетей, отправили на фронт, они спасли вот тысячи жизней спасли. Так что очень заметно. Сухпаи, которые делают, например, ну, оно много помогает, потому что сколько бы армия не давала, сейчас обеспечение хорошее. Но с начала СВО, особенно там после 3-4 месяца, когда это начало как-то усугубляться, все, что происходит там, со снабжением было достаточно проблематично. Маленькой помощи не бывает. Вот я вам расскажу одну ситуацию, которая происходила со мной. Мы чистили дорогу от Припяти до Гостомеля. Вот нам была дана задача очень быстро добраться до Гостомеля, и мы дорогу зачистили там за 2 дня. А потом начали идти назад, откатываться и делать зачистку населенных пунктов, которые возле дороги, потому что из них обстреливали эту дорогу. Снег, зима, холод, болото, дождь бивало, и на тебе все прям мокро. Вот я лежу на землю, замораживаюсь там, а вечером снимаю носки, которые мокрые, ставляю возле себя так, чтобы до утра были более-менее сухие, потому что обувь – это самое важное. И я без одной носки тогда сухие дал что угодно. Вот что угодно. Так что заменяйте носки в этот момент, там, когда мы их получили, там, через неделю, там, несколько штук, которые можно поменять, стояли больше, не знаем, но танк да ми подарили. Танк там мне нафигу не был нужен, но носки были нужны. Так что помощи маленькой не бывает. Каждая эта помощь найдет человека, которому нужно. Вот точно найдет. А вот как быт складывается в боевых условиях? Ну, это сложно, зависит от подразделения. Мы штурмовики были, мы двигались очень быстро, продвигались, спали на ходу, где могли, в основном это был лес. У нас нету такого, никогда не было бита, чтобы ты где-то возвращался на базу, тебе там тепло, еда, какая кушаешь, что можно. Вот это я сейчас набрал по-хорошему, у меня бит хороший дома. А там нет такого. Там бит такой, вот дай бека, дай что-то по-быстрому покушать и пошли дальше сражаться.
Eto tak bilo, mi kaže, svu moju vojnu жизнь. Ну, штурмовиком biti не так просто. Люди često говорят снайпер, но я снайпер-разведчик, это две разные вещи, абсолютно разные. Но есть такая вот поговорка, что войну выигрывает тыл. Согласны ли вы с таким выражением? Apsolutno, apsolutno. Тил – это не просто отправити jedu какую тил, это в первую очередь экономическая составляющая. Если экономика в государстве не работает, если она уничтожена, если логистические цепочки уничтожены, воевать и становится очень сложно. Почему я считаю, что война на Украине будет длинная? Потому что логистика в основном идет из Европы. Вот наши ВКС уничтожают вот последний день очень заметно. Ну, это была такая пользующая тактика. Потихоньку наши уничтожали там железнодорожные составы, уничтожали логистику, а последних дней прям начало жестко это идти. Это может ускорить, чтобы чуть спорее там у них все налаживалось, но все равно главная логистика это и Европа. А Европа, ну там люди, у которых ни чести, ни совести, они кучу самолета, беспилотника, этих техники, вооружения завозят фурами Красного Креста. Вот, ну, наши не будут бомбить по фурами, потому что сразу на Западу будут такие заголовки, что это просто чудо какое-то. А они этим пользуются, они это могут. И очень сложно это остановить, очень сложно. Но тил очень важный. Нету тила, ты на передовой ничего не сделаешь. Ну, как тебе доставить БК, ну, вот просто вот еду. Ну, ты можешь там, солдаты, которые подготовлены, могут выжить и 2-3 месяца, 5 месяцев в тилу врага, если нужно, без еды, без воды. Все это найдешь, у природы все есть. Но если тебе не обеспечит БК, не обеспечит информацию, все, что нужно, ну, это конец. Вот, кстати, про информацию. Получается же, что сейчас еще идет информационная война. Когда... Но она всегда и шла. Она всегда была? Конечно. Но она всегда была. Ну, не говорим сейчас про СВО, но вообще еще от Геббельса он это как бы первый человек, который понял, сколько СМИ важны. И после окончания войны Запад забрал сами отбитые нацисты. Значит, некоторые забирали научники, которые в концлагерях изучали людей. Америка, англичане забирали люди, которые занимались информациями на основу Геббельса и его тактики работы со СМИ. Сделали в Англии 77-ю бригаду, которая занимается только СМИ. Это ЦИПСО, о котором говорится. Это не просто там украинцы решили что-то сделать. На Украине украинцы решают очень мало. Вот они просто выполняют определенные приказы. А ЦИПСО там был намного раньше 2014 года, потому что СМИ, они подготовили почву для войны. И, например, вот, если помните Ирак, когда был, то тоже война начала из-за СМИ. Там официально никакого вооружения не было, никаких там этих, как называется, ну, ядовитых средств, там чего-то, когда Пауэлс там показывал, не Пауэлс, это и неважно, американский какой-то генерал в парламент у них показывал, что вот у них есть такой яд, который прям очень страшный, а по факту показывал, что такого нет. Так просто что, чтобы запугать. Запугать. Ну, оправдать. Вот просто оправдать. Им нужно оправдать себя перед своим налогоплательщиком. Ну, говорим сейчас о американцами. А на Украине им не нужно ничего оправдать. Вот там прям настоящие неонацисты находятся как у правительства, так и у командования неонацистскими батальонами. И я не согласен с этим, что часто говорят, их не надо убивать, потому что им надо судить. Вот люди, которые их финансируют, они никогда не позволят, чтобы их судить. Вот посмотрим на Вторую мировую войну, которая была. Все немецкие генералы, большие люди, их забрали к себе. Канада, Америка, Финляндия. И они их не просто забрали к себе, они им дали жилье, они получали пензию. В Прибалтике неонацисты, которые воевали против Советского Союза, они там жили до своей смерти и получали государственные пенсии. Вот так будет с ними сейчас. Либо их они заберут к себе, либо их просто там уничтожат. Потому что им они в российском правосудии точно не нужны.
Нам он нужен, но им нет. Так что, ну, мое мнение, можно ошибиться. Ну вот как в таком случае не потерять ориентиры, которые есть внутри человека, чтобы, может быть, не продаться, не поддаться какой-то пропаганде? Ну, об этом с этим мы должны работать. Вот, мне получается общаться с людьми. Есть еще немало таких людей. Вот такие передачи тоже помогают. Общение с людьми, оно очень нужно. Особенно с молодежью. Вот если вы посмотрите большинство терактов, которые сейчас происходят на территории России, это делает молодежь, которую завербовали через интернет. Вот об этом надо говорить, и надо рассказывать, потому что они за каких-то 3 минуты непонятных своих действиях теряют всю жизнь, потому что теракт это, если поймали, а у 99% поймают, это пожизненный срок, ну как минимум там 20 лет. Все, тут в жизни закончилось. Если ты с 18-20 на 20 лет сел в тюрьму, ну это конец. Говорить надо. Вот надо очень много говорить и рассказывать, и особенно о последствиях этих действий. Ну вообще, как думаете, молодежь у нас потерянная или нет? Да нет, я не согласен с этим. Везде есть люди, везде. Не существует совершенный мир, где все просто идеально. Ну, нету такого. Вот нигде в мире нету государства, у которого все хорошо. Ну, не бывает. Что больше жителя, это больше проблема. Но это тоже нормально, потому что если у семьи там 2 ребенка, как то с ними ты справишься? А если 10, они между собой общаются с другим, а там всегда есть один, который кучу проблем делает. А если 140 миллионов государства, тут, конечно, будут люди, у которых просто Бог их таким сделал. И они всегда будут проблематичны. Ну, с молодежью надо говорить. Вот, например, молодежь Народного фронта. Я с ними встречался в приграничных районах. Это прям настоящая молодежь. Там не можно сказать, что это люди от 40. Нет, там прям молодые. Они бесплатно приезжают, помогают люди, на которые нуждаются. Вот это когда ты даешь себя, они прям дают себя там по полной программе, они переживают, возвращаются, снова помогать. Но это что-то особенное. Как ты даешь себя за другого, помогаешь человеку, которого в жизни не видел и, наверное, больше не увидишь никогда. Это делает молодежь. Очень много молодежи пошло служить в армию. Очень много. Честно сказать, я немножко против этого. Надо сначала срочная служба. Вот срочная служба от ребенка делает мужика. Вот, а потом ты думай дальше. А есть многие, которые просто хотят вот сразу подписать контракт и идти воевать. Ну, по мне так нельзя. Надо постарше. Вот там ты оставил за собой семью, оставил ребенка, семья продолжает жить, вот тогда ты можешь идти воевать. Ну, то мое мнение. А молодежь хочет сражаться. Вот просто им надо принести правду. И есть дел молодежи, которая хочет жить легко. Вот просто, чтобы что-то упало с неба, и у них все было. Вот мы не должны работать, у нас все будет хорошо. Но они равняются к блогерам, там, каким-то актерам, певцам. Но должны понимать, что это 0,001% людей, у которых получается. Это очень маленький процент людей. Вот об этом тоже надо рассказывать, что все, что у тебя в жизни есть, можешь получить только работой. Вот работой, которая часто очень простая. Вот я занимаюсь сельским хозяйством. Мне это приносит удовольствие. Ну да, это труд, но труд, который тебе обеспечивает жизнь. Любая работа, которая честная, вот, она будет трудна. Ты не можешь получить, не знаю, там, какую большую машину. За меня хорошая работа. Вот я с молодежью часто говорю, они мне спрашивают, а какая машина у вас? Лада Веста. Вот, да, Лада Веста. А что? Зачем машина нужна? Вот из точки А прийти в точку Б. Если я едем на Ладе Весте или на, там, не знаю, каком-то Роллс-Ройсу, в чем разница?
Но за меня лично я не вижу разницу. Жизнь – это не роскошь. Жизнь – это когда возле тебя люди, которым ты доверяешь, за которые ты готов дать свою жизнь. Вот это настоящая жизнь. Когда рядом друзья, которые всегда тут, когда тебе нужна помощь, и ты всегда тут, когда им нужна помощь. Вот это настоящая жизнь. И бывало часто, что после некоторого времени я возвращаюсь снова в какой-то город, общаюсь, и они мне говорят о своих успехах, о своих планах. Это ведь приходит из общения с какого-то волонтера, который пришел с ними разговаривать, и общения с друзьями. Часто в школе приглашаю очередной раз, там, по 3, по 4 раза, и у нас прям начинается другарское общение. Вот, и дети меняются. Просто с ними надо разговаривать и вот по-честному, вот так, как бы я хотел разговаривать с своим ребенком, надо с ними так. Мгм. А вот вы просто и про хорватов сказали сегодня. Есть же понятие такое, что братья-славяне. Вот сейчас оно ощущается или... Ну, знаете как, я вам расскажу один анекдот. Я всегда стараюсь говорить об этом, что сам прошел. У нас была очень жесткая, вот прям очень жесткая гражданская война, потому что она была на религиозной почве. Hrvatani katoliki, Bosnici muslimani, Serbi pravoslavni, nas tam uspjeli postoriti među собой. Vojna bila очень жесткая, кровопролитная, очень. И я занимался спортивной рыбалкой, ехал по всему миру ловить карпа, и меня звонит один хорват. У нас был такой сайт, и лове карпи еще есть, I love you карп. И там сви карпятники со Балкана общались. Ну, у нас один язык, мы сви там на сербско-хорватском говорили, так назывался. Говорит, давай приезжай в Хорватию, порыбачим вместе. У меня проблема, потому что есть озеро, ну, это недалеко от места, где я жил, я почти на границе с Хорватией. Есть озеро, где я еду на соревнования постоянно, но никак не могу приз выиграть. А мне, ну, не могу сказать, везло, тоже большая работа, чтобы побеждать и там. Я ему говорю, ну, ты понимаешь, что я участвовал в войне в непростом подразделении, я служил в 72-й бригаде специального назначения, но это... не знаю, как 45-й полк в России. И были на очень многих местах там, где прям жесткие бои были. Он говорит, я знаю, я тоже был разведчиком, снайпером у них, в хорватской армии. Ну, давай по скайпу поговорим. А у его лицо такое кривое. Я говорю, что случилось? Ну, видно, что это от пули. Только пуля как-то вышла на эту сторону. Говорит, в Спачванском лесу вы встретились с вашими разведчиками, вот, а у разведчиков плененных не бывает. Просто добиваешь и уходишь дальше. Это как бы норма, потому что если он ранен, ты его не добил, он стрелял в спину. Это все очень просто. Он получил пулю в живот, упал, и следующий, который проезжал, выстрелил в голову. Пуля зашла в голову, вышла здесь, он остался живой. Я смотрю на его, он говорит, я был тоже офицером, и все проверил. У нас проблема не будет. А мне родная сестра перед войной пошла за хорвата, замужа. Потом они поменяли дом, уехали в Хорватию. Я ее не видел с 92 года. Я поехал 2004, первый раз там. И я подошел к своему командиру, говорю, вот я хочу поехать в Хорватию. Он говорит, ты дурак, ты что, так нельзя делать это. Ну, первое, я поеду там первый раз, и потом я могу ехать и видеть и сестру свою. Он доложил полиции, полиция сказала, хорошо, уезжаю. Они хорватским полицейскими тоже рассказали, меня подождали на границе, проверили свое рыбацкое оборудование, том, и я приезжаю в дом этому человеку, которого застрелил сербский разведчик. 2 маленьких ребенка в этом дому. Значит, мы воевали друг против друга, потом по-серьезному. Ну, мы там чуть-чуть так поговорили о рыбалке, о всем, и он мне говорит, вот, твоя комната, поспишь в этой комнате, и завтра утром уезжаем. Я захожу, там кровать большая, тумбочка, на тумбочке пистолет. А это зачем? Он говорит, если ты боишься, вот пусть будет у тебя. Если я боюсь, я бы не приезжал. Мне как бы неудобно, но не боюсь. Ну, ты его забери, у тебя дети в дому сидят. Он забрал пистолет, ушел. На соревнованию сви там, которые были, эти рыбаки, сви прошли войну. Ни одного плохого слова я не услышал. Ни одного. Потом ехал в город Нашице, а этот город славился по самому большому усташкому движению Второй мировой войны. Самому большому. Там мероприятие, где было
ну, где-то 300 человек. 90% военные были с другой стороны. Мы выиграли приз, второе место, и сейчас надо пройти, получить этот приз. И там получался приз, такой кубок и деньги. Вот я хожу с своим напарником, один поднимается и говорит, вам приехал четник, ну, в Второй мировой войне четники были самые большие противники Усташа. Это как ругательное слово. Вам приехал четник, забирайте деньги у нас здесь, в Хорватии. Вот возле его поднимается такой здоровый человек, пошочину дал, что он реально прилетел через стол на другую сторону. И его сразу забрали, увезли, он говорит, нет, это не четник, это наш гость. Люди, которые воевали, которые прошли войну, они понимают, что эта война ничему хорошему не принесла. Что она просто развалила наше общее государство, и тут проблемы. Сейчас есть проблемы между хорватima, сербima, там, между босницima. Ну, у основном проблеме делали люди, которые родились после войны. Которые снова Балкан это как пороховая бочка. И ее Запад всегда держит так, там фитиль стоит, надо его просто поджечь. Вот и они через молодежь стараются делать. И вот люди, которые воевали, они стараются объяснять молодежи, что это не нужно больше. Это никому не нужно на Балканах, никакая война не нужна. Так что вот такие отношения у нас. И последний вопрос нашей с вами беседы. Что для вас значит слово «победа»? Фу. Ну, победа значит просто победа. Ничего больше. Она не означает мирную жизнь, спокойную жизнь. Победа бывает разная. Победа на... Ну, победы... Как у меня победа, вот последнее ранение, мне ноги не работали. За меня победа была, что начал ходить. Там, когда была вторая контузия, я долго говорить не смог. Сейчас каждый день пью таблетки, чтобы вообще голова работала, ноги работали, там все. За меня это победа. Ну, есть своя победа. За меня победа – это что нашел человека, с которым я могу спокойно прожить и до старости. Вот это одна из самых больших побед за меня лично. А есть общая победа. Ну что такое? Вот если прям победа, это уничтожить. Это этих людей, которые рулят миром и которые его уничтожают. Ну, к сожалению, никогда не будет. Так что надо делать и маленькие победы. Сначала надо выиграть войну на Украине, а мы ее выиграем. Я очень надеюсь, что президент немножко поменяет свое мнение по вопросу СВО, потому что, считая новые системы вооружения, сырую зону надо продвигать еще вперед. Не надо останавливаться на территориями Донецкой, Луганской республики, Запорожской области и ну, у границах России, которые сейчас признаны. Вот на территориях, которые освобождены, надо двигаться еще вперед. Вот это будет военная победа. Ну, Запад найдет, сделает новую войну. Победа будет, если у нас получится не расколоть общество внутри России. За них это... Мне кажется, за них это намного более важная задача, но самая война на Украине. Они понимают, что эту войну там проиграли. Но расколоть общество внутри России, за них это будет настоящая победа. А за нас будет победа, это не позволить. Так что, ну, победа это как бы так большое слово. Ну да, это философское понятие, Да. на самом деле. Диан, большое спасибо, что пришли к нам сегодня. Мы так с вами интересно поговорили. Будете в Якутии еще раз, приходите к нам обязательно. Ну, есть приглашение, несколько было вчера, наверное, скоро приедут. Хорошо. На этом выпуск программы «Якутия в деталях» подошел к концу. Все лето смотрите нас по четвергам в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия во всех деталях.